Здравия, мои дорогие зрители и читатели. Поэтический дневник просветления. Тоска по вечной гармонии. Сонет. На дне немого изумруда, меж прошлым и грядущим путь, любя тебя, желая чуда, я не могу никак уснуть, ничто не любо мне, и ныне лишь вечность мне дарует свет, лишь время нас ведет к кончине, и лишь любовь судьбы завет, тоску я предал совершенству, в огне ее истлеет прах. Но лишь единому блаженству служу я в творческих мечтах, чтоб все реальности земли жить в милосердии могли. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Поэтический дневник просветления. Тоска по вечной гармонии. 22 июля 1990 года. Москва.